Посольство Украины в Анкаре и Генеральное консульство Украины в Стамбуле подготовило видео поздравления. На короткометражном над короткометражным роликом работала команда профессиональных режиссеров и операторов. В ролике снялись семьи украинцев, живущих в Турции, крымские татары и турецкие семьи, имеющие близкие связи с Украиной. В преддверии праздников здесь особенно многолюдно. Небольшой опрос показал, что все в курсе событий в Украине. Я знаю, что это большая страна, бывшая республика СССР. Вы воюете с Россией. Поначалу мы переживали, но после того, как приехали сюда, поняли, что здесь не так, как показывают по телевизору. Хотя иностранцы и побаиваются посещать Украину, но приехав, остаются довольны. Мира, и чтобы страна была едина, чтобы не было войны. С Россией «Пожелание мира основное в видеороликах, снятых иностранными дипломатическими представительствами в Украине. Американский посол снимал поздравления близко к линии фронта.

Америки уже празднуют вовсю. Здесь живет около миллиона украинцев. Это одна из самых больших диаспор в мире. В Чикаго их около 50 тысяч. Именно там, накануне, в самом центре города, подняли огромный украинский флаг. На выходные горожане смогут посмотреть выступления украинских танцевальных коллективов, послушать украинскую музыку и попробовать украинские блюда. Все это будет происходить в рамках фестиваля Украинские дни. В церемонии поднятия флага приняли участие представители мэри украинских организаций, а еще мисс украинская диаспоры Ульяна Фенина. Поздравления поступают и от политиков. Ну, так, например, госсекретарь США Джон Керри от имени Обамы поздравил украинцев с Днем Независимости. Он пожелал процветания стране, укрепления дружбы между Вашингтоном и Киевом и, конечно, прекращения войны. Ну, креативные поздравления есть и от сотрудников американского посольства. From Odessa to Kyiv, from Dnipropetrovsk to Kharkiv, the people of the United States stand with the people of Ukraine. We wish everybody in Ukraine the best for a happy and prosperous Independence Day and a peaceful year ahead. Сотрудники американской дипмиссии и военные, которые сейчас работают в Украине, записали свои поздравления ну, практически из каждого крупного города страны. Творчески к поздравлениям подошли и британцы из посольства Соединенного Королевства. Они прочли стихотворение «Любить Украину» Владимира Сосюра. Любить Украину, как солнце любит. Как вит, и травы, и воды. В годину счастливую и в радости. Любить Украину у сны и на его. свою Украину. До официальных празднований еще больше суток, так что шквал поздравлений для украинцев, судя по всему, только начинается. Дмитрий Волский, Никита Исайка, подробности, Американское бюро телеканала Интер.